Здравствуйте! Сегодня мы будем вам проводить пальпацию, перкуссию и аускультацию. Так, я должна кое-что записать у вас, ваши данные. Так, ваше имя, фамилия, отчество. Хорошо. Возраст. Что-то беспокоит? Так, хорошо. Давайте приступать. Для начала мне нужно надеть перчаточки. Все исследование будет проходить в перчатках. Начнем, пожалуй, с пальпации. Сейчас мы будем проводить пальпацию. Это, то есть я буду пальчиками трогать участки тела, а вы будете мне говорить, больно в данном участке или нет. Сейчас мы будем прощупывать ребра и межреберья. Мы, так сказать, узнаем болезненность грудной клетки. Здесь больно. Так, а здесь? Так, межреберья. Тут больно. Так, я запишу сейчас. Хорошо. Тут больно. Ага. Так, вижу по вашему лицу, что здесь было больно. Давайте еще раз прощупаем, и вы мне скажете, было больно или нет. Да, здесь вам больно. Отметим. Сейчас мы определим голосовое дрожание. Примите, пожалуйста, вертикальное положение и называйте слова, содержащие букву «Р». Так, я с двух сторон, так сказать, приобниму вас. Называйте слова. Так, тут. Да, называйте, продолжайте. Так. Какие выводы мы можем сделать? В правой части грудной клетки у вас сильнее выражено голосовое дрожание. Это из-за усиленного проведения голоса. Из-за, знаете чего? Из-за того, что у вас грудная клетка тонкая. Да, это в принципе ничего страшного, но нужно постоянно обследоваться, то есть проходить плановую диспансеризацию. Сейчас мы проведем непосредственную перкуссию. Это постукивание
пожалуйста, примите горизонтальное положение. Так. Так, вроде бы все хорошо. Давайте еще проверим вот здесь. Сейчас я проведу сравнительную перкуссию легких. Она нужна для того, чтобы выявить очаг в легких патологический. Так, первая точка — это надключичные ямки. Так. Так, вторая точка — ключица. Так, третья точка — подключичные ямки. Так. Так. И четвертая, пятая точка — это второе межреберье. И еще пятая точка, она вообще так необычно называется, поэтому я думаю, что я вам не буду говорить. Если хотите, конечно, да, могу сказать, но вы все равно не поймете. Так, давайте второе межреберье. Так, и вот эта ямка осталась. У вас, возможно, пневмоторакс. Это скопление воздуха в плевральной полости. Нам нужно провести дальнейшее обследование, то есть плановую аускультацию, чтобы исключить это заболевание. Оставайтесь также в вертикальном положении. Так, давайте послушаем. Сделайте вдох и выдох. Покашляйте. Хорошо. Так, а теперь, пожалуйста, задержите дыхание. Я понимаю, сложно. Так, прослушиваются звуки. Так. У вас весикулярное дыхание. Я выпишу вам направление на рентгенологию легких. Вы сделаете, и тогда приходите ко мне. Я жду вас. Все. До встречи.